поезд номер 142. Сообщением в Киев и Киев. Сообщением Львов Киев. Мы провели два чудесных дня во Львове. И решили продолжить замечательную традицию, которая родилась на острове от Киевом. У нас есть капуста. Волшебная капуста, которая символизирует все. Все. Шадова, доп. А это символ благополучия и процветания Украины, поэтому слава Украине. Дай капусту, да, капуста, да. Тоже у Исторический момент, да. И вот капуста вырывается из моего окна. Жура, да, кабуста. Так вот что. Или тоже я убираю, так сначала чтобы что там было. Что? Там... А может я мне потом... тоже причаститься? Шата бадок, потом капусту. Шато... Пиво, пиво, пиво да. нафиг. А потом. Бедный капуста. Когда-то я знал тебя Грация! Когда-то я эти уста целовал. Но сейчас ты само отвращение. Ты стал религией. Ты что? Не перебей мне пиво. Ты что-либо знаешь, о... Шщтовская. О, о Шекспире. Дай вкуснее. Дай кушай. На! Бедный Юрик, тебе кусают. Я знал ее, крацио. Ну... Но... Здесь теперь ты само отвращение. Поддержи шату воду. <рик> любит, не любит. <рик> шату водой <-медрой> творит чудеса. Хоть Жора вообще с ума сошел. Эней, був пару буквоторный, хоть хлопець, <рик> хоч куди куда. Удачно все зле пороворни. <переглаз>. Зав'язки <рик> <рик> шесть. <рик> ну, <рик> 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 Як спалили троє, зробили з нею скрито гною, він взяв в торт. Дягу так. Забравши деяких троянців, осмалених, як віряланці. П'ятали з трою накивав. На, на, на синє море не спускав. Троянців, настачавши повні. Де куди очі вичу храбали. Наш знаю Суча дочка розквокаталася, як кучка Енея не любила страх. Давно вже вона хотіла, щоб його тушка полетіла, що там. І щоб її дух не мав. Еней, був тяжко непосесіна. Всі всім її гнівив. Здавав скірчішим від відперся. Ні в чим Дюноні не просив. Але за те її не любився, що, бачиш, втроє народився. І мапою вене звав. І що його покине дядько, поріз. Прямо про паріс прямого в неї дав. Більш капустки нема. Капуста це сіла.